Всем привет из Германии! Я рада приветствовать вас на своей кухне. С вами снова мои Маринкины творинки. И сегодня я делаю салат костер. Или еще называют его козел в огороде. Так, ну и одна женщина сказала, какой козел в огороде? Лучше назовите его огни Парижа. Ну, в общем, у этого салата много названий. Костер, огонек, козел в огороде, вот теперь еще огни в Париже. В общем, называйте этот салат как хотите. Для меня он костер, потому что он складывается кучками, как костер. И, в общем, я делаю сегодня костер. Буду я его делать вот на таком блюде. Буду раскладывать здесь все кучками. И что мне для этого салата нужно? Мне нужна капуста. Я беру белую, можно взять красную капусту. Колбаса у меня вот такая бутербродная. Это яквурст. Мы очень любим эту колбасу, поэтому я добавляю такую. Ну, нужно взять, в общем, вареную колбасу. У меня вот такая. И она вот у меня уже порезанная на пластинки. Поэтому я беру вот эту колбасу, ее очень хорошо нарезать. Так, что я сказала? Морковка, свекла, все сырое, морковка и свекла, капуста, колбаса, картошка нам нужна, но я буду использовать вот такие вот чипсы, уже нарезанные. Это картошка, и она обваленная в паприке, красном перце, гранат, чеснок и грецкие орехи. Все, вот все у меня здесь приготовлено. Я вот взяла чашку, чтобы у меня ничего не разлеталось. И капусту я натираю вот на такой терке. И начинаю с капусты. Этот салат укладывается, кто не знает, на блюдо горочками. И потом перед самым уже, как вы начинаете его кушать, только тогда он перемешивается. Раньше его не перемешивают, потому что там чипсы, майонез, и чипсы станут мягкими, и потом салат потеряет свой вкус. Вот натерла капусту вот такими тоненькими полосочками и укладываю ее. Все, первая кучка готово. Пусть он у меня здесь этот поднос стоит. Я буду укладывать. Так, теперь я буду морковку натирать, поэтому, чтобы здесь не было у меня в чашке ничего. Так, дальше морковка. Натираем ее на терке, как для морковки по-корейски. Ну и лучше это, естественно, делать в перчатках. Так, я думаю, что мне хватит. Если не хватит, немножко. Так, хватит. Так. Ну и кучки приблизительно, чтобы были одинаковые. Так, следующая кучка. Вот. Рядом с капустой я хочу выложить чипсы, но я потом их туда насыплю. И теперь нарезаю тоненько колбаску. Как можно тоньше. Здесь у меня 200 грамм. И эти 200 грамм достаточно. Рядом с морковкой здесь будет лежать свекла. Поэтому я немножко отступлю вот. И положу сюда колбасу. Здесь будет у меня картошка. Думаю, что вот это достаточно. Так. И
Я хочу свеклу почистить в самую последнюю очередь, потому что она все окрашивает. Убираю капусту. И сейчас буду чистить гранат. Гранат почистила. Что-то его у меня здесь от 2 гранатов совсем мало. Ну, сколько есть. Так. И сейчас почищу свеклу. Свекла у меня сырая. Так, для этого салата нужна сырая свекла. И не удивляйтесь, ничего там свеклой отдавать не будет. Это кладезь витаминов. Салат витамины, ну кроме, конечно, колбасы, а так все витаминно. Так, ну и чтобы у меня не было 2 одинаковых цвета, потому что гранат, он тоже такой красненький, чуть-чуть бледненький, можно сказать. Я вот морковку от капусты немножко отодвину и сюда между капустой и морковкой сделаю кучку граната. Можно и сверху этот гранат посыпать. Ну, я вот прям кучечкой выложу. Вот так. И вот с этой вот стороны теперь выложу свеклу. Но сначала я ее натру на вот такой терке. Так, ну и все. Вот такая вот свекла, тоже это достаточно. Так, руки в свекле. И теперь сюда ложу свеклу. Так. И вот сюда вот высыпаем чипсы, картошку. Вот. Видно такие краски. Так, и дальше что мне нужно? Мне нужно почистить чеснок. Буквально там два зубочка. Ну, вот из одного вышло 2. И еще один. И чеснок я вот эти 3 зубочка чеснока я в серединку выдавливаю. Все, эти 3 зубка достаточно. И теперь на чеснок, чтобы он, пока будет наш салат стоять, чтобы не было запаха от чеснока, мы это все засыпаем майонезом. Ну, прям в серединочку. Нужно столько майонеза, чтобы хватило потом перемешать салат. Я думаю, вот так вот достаточно. И сверху на майонез выкладываем вот грецкие орехи. Штук 10. Это орехи наши домашние. Даже вот свежие, это с этого года. И я вот так на майонез такими приличными кусочками, не мелкими, чтобы ощущалось. Вот это вот все сейчас порежу. Естественно, если вы заранее все это вот натрете, а перед подачей на стол выложите вот так горками, салат этот не занимает много времени, но главное все потереть. Так,
Я делаю этот салат вот так. Кто-то выдавливает сеточку из майонеза, здесь делает. Я это не делаю. Я делаю это вот так. Потом все равно все это на столе будет перемешиваться. И этот салат, как правило, всегда съедается в первую очередь. Ну и все. Так, достаточно мне орехов. Я думаю, не буду я больше добавлять. Вот такой витаминный, аппетитный салат у меня получился. Костер, вот буйство красок. Если кому-то понравилась идея салата, можете приготовить. Готовьте с удовольствием. Ешьте на здоровье. Я желаю всем приятного аппетита и до новых встреч. Пока.